Когда мужчина без разговоров соглашается идти поливать огород? После того, как выпьет 3 бутылки пива. Попробовал безалкогольное пиво. По вкусу, как будто тебя никто не любит. Было бы выгоднее покупать пиво ящиками. Представь, стоит у нас ящик в холодильнике, и целую неделю не нужно ходить в магазин. Или полдня. Если я когда-нибудь пропаду, поместите объявление с моим фото на пивных бутылках, а не на доске объявлений. Почему это? Так мои друзья быстрее меня найдут. Тебе пиво дороже, чем я. Что ты, дорогая? Пиво гораздо дешевле. Аркадий утверждал, что на пиво он даже не смотрит. Однако его выдало то, что с кофе он сдувал пенку. Жена звонит мужу. После работы зайди в магазин и купи что-нибудь к пиву. Чипсы или орешки? Нет. Макароны, колбасу, сыр, овощи, картошку, молоко и хлеб. И сказала пиво пенное: не пей меня, я еще тебе утром пригожусь. Сима жалуется Семену, что ей очень тяжело и плохо. Семен говорит: Сима, золотце, а кому сейчас легко?